перехитрить волка? Да. Хорошо. Тогда я пойду отдыхать, а когда волк здесь появится, скажите, что все это болото и что он может здесь утонуть. Хорошо? Хорошо. А для этого, девочки, поднимите ручки высоко-высоко. Вы будете изображать камыши. Делайте так. Громче, девочки. А еще громче можете? Вот, хорошо. Так, а мальчики, о, придумал. Мальчики будут у нас лягушками. Квакайте громко-громко, мальчики. Молодцы, мальчики. А теперь давайте попробуем вместе. Девочки, камыши, мальчики, лягушки. 3, 4. Волк здесь появится, договорились? Да. Все, я тогда побежала отдыхать. Если волк не поверит, что же тогда делать? О, я придумал. Скажите ему, что вы охотники на волка, договорились? Да. Хорошо. Так, пошел где-то давно. А если волк опять не поверит? Что же делать, что же делать? Чуть не забыл. У меня ведь вот что есть. Это ружье. Оно, правда, игрушечное, но очень похоже на настоящее. Так, держи, мальчик, ружье. Вместе, вместе. Когда волк здесь появится, громко-громко скажешь: стой, волк, стрелять буду. Договорились? Вот давай попробуем, как будто я волк. А громче вместе с папой. Стой, волк. Стрелять. А еще можно громче. Давайте еще раз. Стой, волк, стрелять. Только вместе с папой, хорошо? Все, тогда я побежал в норку. Ой. Девочки, камыши, мальчики, лягушки, 3, 4. Показывайте, где стать, кто прячешься. Стой, волк, стрелять. Мальчики, да. Вы охотники на волка? Да. И правда будете стрелять? Да. А помогите! Спасибо тебе, мальчики, папе спасибо тоже. Спасибо вам всем, ребята.